Здравствуйте, уважаемые коллеги. Хотел бы рассказать о осевом вентиляторе, который мы недавно изготовили. Это специальный вентилятор, то есть он отличается от вентиляторов, осевых вентиляторов, представленных на рынке. Основное отличие у него заключается в том, что это вентилятор высокого давления. Как видите, у него достаточно большой диаметр втулки, это размер центральной части колеса. И такие вентиляторы на рынке не так часто встречаются. Здесь диаметр втулки 0,7. Их редко используют обычно из-за того, что у таких вентиляторов очень большая доля динамического давления на выходе из вентилятора. И поэтому в данном случае используется распрямляющий аппарат и диффузор. И в результате использования распрямляющего аппарата и диффузора на выходе мы получаем практически полностью статическое давление, что в принципе позволяет использовать такой вентилятор с любыми присоединительными элементами на выходе и не получать дополнительных потерь. Конечно же, изначально при создании таких вентиляторов всегда необходимо проверять свои расчеты, хотя у нас есть программа для выполнения любых профилирований осевых вентиляторов на любые заданные рабочие точки. Но при создании новых схем мы обычно проверяем и создаем такие вот небольшие модели, на которых мы обкатываем и проверяем, соответствует ли наш расчет требуемым задачам. Кроме всего прочего, у данного вентилятора были несколько требований, одно из которых заключалось в том, что он должен быть разборным. Как вы видите, он состоит из нескольких частей, что позволяет проносить его в достаточно маленькие проемы и там уже его собирать. И кроме того, были достаточно жесткие требования по вибрации. В данном случае жесткая конструкция, дополнительное усиление позволит достичь, и хорошая качественная балансировка позволит достичь уровня вибрации на корпусе уже на уровне 3. Это достаточно высокий класс балансировки. В общем-то, на этом, я думаю, все об этом вентиляторе. В дальнейшем мы покажем вам еще ролик, где будет показано, как данный вентилятор работает. Спасибо.